Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус сказав, що Німеччина має бути готова до війни з Російською Федерацією до 2029 року. Він переконаний, що Німеччина має відновити загальний військовий обов'язок, і аби збройні сили були готові до війни. В них потрібно вкласти значні кошти. Давайте почуємо пісторіус. І в той же час Олаф Шольц, канцлер Німеччини, дозволив Україні використовувати зброю, яку передала Німеччина. Він пояснює це тим, дослівно, згідно з міжнародним правом, Україна має право захищатися від нападів на свою територію, свої міста і громадян. Це стосується і таких нападів, як у районі Харкова, які Росія здійснює з позиції, що безпосередньо прилягають до російського кордону. Це довгоочікувана ну така промова зі сторони Олафа. Шольца, Німеччина не була такою радикальною, як, наприклад, там на початках Польща або ж інші країни, які сказали, що так можете бити зброю, яку ми вам передаємо, з вашого огляду дійсно готуються до війни, але намагаються якимось чином цю війну відтягнути, і намагаються дати Україні все необхідне, аби загалом уникнути цю війну і в 29-му році. Надо понимать, что в Европе сейчас как раз выборы, то те моменты... Сегодня начались до Европарламента, кстати. Я же об этом и говорю. Есть, и часть этих заявлений, они все-таки направлены именно в политический плоскость. Угу. Для получения каких-то, может быть, бонусов, им там виднее, это все-таки по, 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 политтехнологии, они просят то или не то, делать или не делать, говорить или нет. Потому надо тоже с этой точки зрения воспринимать именно риторику, а надо смотреть по действиям. Нас Германия никогда, в принципе, и не связывала по рукам по самому То есть мы работали артиллерией, нас в основном Германия передает свою арту. Артиллерия довольно-таки хорошая, вот, допустим, дальнобойный те же «Панцерхаус» до 40 километров. Мы ими работали, и потому раз Раз Шольцу там или Писториусу тоже было нужно это говорить, но однозначно мы будем поддерживать. То есть небольшое им спасибо за то, что они связывали нам руки в работе. А То, что к 29-му году, ну это две даты, вернее, это одна дата под два направления. Первое: россиянам нужно как минимум пять лет после завершения, это очень важно, после завершения боевых действий, то есть пять лет для того, чтобы восстановиться. Если вот сейчас они будут завершены по каким-то причинам, то пять лет им надо восстанавливаться для того, чтобы поднять свой боевой потенциал для даже только намеков на какие-то наступательные действия. Это где-то район 28-29 года, если сейчас остановится. Ну и второе, в 30 30-м году у Путина перевыборы намечены. То есть за год, за полтора ему надо какая-то победа или какое-то топтание. Потому вот эти, получается, две причины, но сходятся к одному и тому же времени, 28-29 год, почему Писториус о, нем и говорит. Единственное, что Писториусу, если есть возможность, так сказать, он к нам иногда прислушивается, не он, так и его люди, иногда слушают наших обозревателей, которые выполняют информационное сопровождение военных действий, не идите по пути несоздания по профессиональной армии. Любительская армия, то есть этот призыв, мобилизация всеобщая и так далее, подобное, абсолютно не приведет к решению вопросов. А тем более размоет профессиональную армию. Подготавливайте сейчас профессионалов. То есть полностью переключитесь на подготовку профессиональной армии, которая использует высокотехнологическое оружие не идите на поводу там, у этих окопных генералов, сапогов, которые кроме окопа ничего больше не видят. Если планируете боевые действия, планируйте их на территории противника сразу в тылы. То есть производите таурусы с дальностями под тысячу километров, учите летчиков летать, закупайте самолеты и так далее и тому подобное. Не поднимайте в армию людей, которые не могут выполнять, свои боевые, выполнять боевые задачи, исходя из своего генетического там, или психофизического статуса.